Кстати, а ты знал то, что по местным легендам вместо этого парка было кладбище? Допустим, и что? Говорят, здесь можно встретить призраков. Да ну, ты серьезно? Нет, но теоретически это может быть. Да нет. Понял. Звук идет откуда-то сверху. Там ни хрена нет. Что за хрень? В легенде, если ты в этом парке слышишь странный звук, то значит в этом месте открылся портал в мир мертвых. Что происходит с этим местом? Почему здесь всегда вырубается и включается свет? И что это за скрип и качели? И что это за маленькая девочка? Что здесь вообще происходит?